Добрый день, я Ирина Лисовская, салон Каминов, и сегодня я хочу рассказать вам про автоматику для камина. Рекомендую ее ставить всем, кто часто пользуется камином, кто берет камин на отопление, а также всем тем, кто любит всякие автоматизированные вещи, потому как эта автоматика, она существенно упрощает вам жизнь, делает пользование камином более удобным и также бережет ваш камин. Рассказывать буду на примере контроллера польской компании Plume Aircon 250, она же Yotl ERS01. В комплект автоматики входит такая заслонка, изготовленная из нержавейки. Она бывает разных диаметров: 100, 125, 150, подбирать под топку. И сверху на ней установлен такой сервопривод. Также идет коробка с пультом управления. Это инструкция. Сам регулятор. Сейчас чуть позже покажу его ближе. Также в комплект входит датчик температуры, который устанавливается на дымоход. И пульт дистанционного управления и батарейки. Сам регулятор изготовлен из пластика. Рукоятка тоже из пластика. Для того, чтобы включить эту автоматику, необходимо на регуляторе нажать кнопку и удерживать ее 3 секунды. Видим открытие заслонки подачи воздуха на максимум, температура дымовых газов 26 градусов и отображение меню розжига. Автоматика сама сразу же изначально уходит в режим розжига. И регулятор ушел в рабочий режим. Температура дымовых газов 269 градусов, при этом заслонка уже закрылась наполовину почти. Ну и отображение рабочего режима. Я хочу тестово проверить, сколько дров уйдет в максимальном режиме горения. Для этого включаю максимальный режим, это 11-370 градусов для этой модели. Так выглядит сейчас первая закладка 3 килограмм дров через 15 минут после розжига. Ну и посмотрим, через какой промежуток времени автоматика сообщит о том, что топлива недостаточно. Итак, прошло 25 минут. Автоматика сигнализирует о том, что недостаточно топлива для того, чтобы набрать температуру, и просит закинуть дрова. Еще 3 килограмма дров я загружаю. Так как температура дымовых газов получается выше, чем допустимая рабочая на максимальном режиме рабочем, автоматика закрывает подачу воздуха для того, чтобы вы не перегрели топку. Автоматика принудительно закрывает заслонку подачи воздуха, так как считывает, что температура дымовых газов сильно большая и есть риск перетопить камин. Если бы этого не было, и чаще всего на моменте строительства, когда максимально пытаются нагнать температуру в самом помещении, именно в эти моменты можно перетопить камин. Это полезная функция автоматики, она предотвращает возможность перегрева и чрезмерного перегрева каминной топки. Автоматика уже начинает приоткрывать заслонку подачи воздуха, так как температура дымовых газов спустя такой промежуток времени упала ниже рабочей. Так выглядят сейчас наши 6 килограмм дров за 1,5 часа. Высвечивает нет топлива. Минимально это первый режим 170 градусов. Автоматика сразу закрывает подачу воздуха. Так выглядит автоматика
утром, когда догорели дрова, и она сама остановила работу камина. А я сейчас ничего не делаю, попробую разжечь заново камин. Так, температура растет, регулятор никак не реагирует, поэтому необходимо его включить. Меню. Режимы работы. Розовый. Хочу выбрать минимальный режим горения и проверить, сколько при закрытой вторичной подаче воздуха в этой топке Довре за какое время прогорят 3 килограмма дров. Так выглядит 3 килограмма дров спустя час горения в режиме тления. Автоматика держит закрытой заслонку подачи воздуха. 2 часа работы камина в режиме тления. Покачиваю на закрытой заслонке. Автоматика закрыла заслонку. После закрытия заслонки подачи воздуха еще раз открывает на 100%, проверяя, есть ли возможность розжига. Не дали повышения температуры, поэтому автоматика второй раз закрывает подачу воздуха. Прошло 5 минут, автоматика опять закрывает заслонку подачи воздуха. Это был 3-й раз, и она должна уйти в режим стоп. Спустя, наверное, опять-таки 5 минут. 3,5 часа проработал камин в режиме тления. Так выглядит стекло после режима тления. Почему так происходит? Потому что вы зажимаете подачу воздуха в режиме тления, и его не хватает для системы очистки стекла. Поэтому, если вы оставляете камин в режиме тления, вам непременно придется все время чистить стекло, потому что чистым оно будет только в тех каминных топках, где есть система чистого стекла полноценная, и где используются сухие дрова и не зажимается в режим тления камин.